Скрипника, Фрунзе, Московская, Комсомольская, Проспект э -э, Ленина Я вас прошу, не спешите А, Не спешите? Я, а я, я, я в который раз слышу, то я не могу за вами успеть. Хорошо, я буду подробно с паузой Значит, да. улица Пролетарская, улица Заводская, улица Киевская, улица Чапаева, улица Московская, Комсомольская, Проспект Ленина улица Фрунзе и улица Скрипника. Всех назвала? Первомайская еще не сказала. Для Ванинского сказал, не можем делать без проекта, нужно, нужно сначала взять Вот когда мы воду вот туда берем, там тогда, а тогда мы можем делать. иначе мы положим в асфальт и воду. И еще деньги будет место. Значит, чтобы, чтобы вы понимали и не задавали еще дополнительный вопрос, предвкушая дополнительные вопросы, а почему не на моей улице, почему не ту или не другую, значит, э, в основном выбирались маршруты с интенсивностью движения большой и наличием автобусных маршрутов. Если э, в прошлом, ну, те года у нас около 800 тысяч мы осваивали денег с местного бюджета на текущий ремонт, то в этом году 521 тысяча мы смогли выделить. Это раз. Во-вторых, стоимость одного квадратного метра возросла на одну треть. Поэтому с уменьшением финансирования и, сто и увеличением стоимости э, одного квадратного метра, естественно, мы меньше сможем сделать ремонт дорог. Но за последние 4 года мы впервые получили сумму субвенций из государственного бюджета. И она, если ранее не превышала 1 миллиона, то сейчас нам дали 5 миллионов.